Наталья, у на багаторичную дружбу с Русланом Квинтою, він тобі написал всего две песни. Чему так? Чему так мало? Песня на грани произошла как раз именно в тот период, когда э, моя жизнь действительно была в тупике и была. Я была в сложной ситуации. Я действительно была на грани. После развода я потеряла маму. В стране началась э, вот все, что происходит, война. И это был для меня оглушительный период. Я была между жизнью и смертью, между небом и землей. Я не хотела ни петь, ни жить, ни, ничего. И вот тогда эта песня, она действительно была как никогда кстати. И после нее сразу, сразу вышла песня «Молодая, новая», когда я занялась э, там, духовными практиками всевозможными, э, и нашла ответы на вопросы, и начался новый период светлый, и возвращалась из этого, этого темного периода жизни я именно тоже с Русланой песней. «Молодая, новая». И иду, молодая, новая. <laughs> Вас с Русланом Квинтой объединяет не только шоу-бизнес украинский, а еще и то, что вы занимаетесь йогой. Руслан занимается тоже серьезно так само, как и ты. Вы как-то обмениваетесь опытом? Спросил Руслана, кто привел его в йогу. Ну конечно, я 8 лет назад я присадила на йогу всех моих друзей и знакомых, и вот так Винта тоже попал ко всем педагогам, ну по полной программе. Потом у него, значит, все тело сейчас в татуировках, он там э, Ганеша, по-моему, у него на спине, по-моему, Лакшми или Парвати. Парвати это богиня э, индийская. И Разум бы занимался, когда-нибудь. Э, ну конечно, мы показываем друг другу в офисе асаны. Кто что сегодня может? У Руслана потрясающий, практически. Э, поперечный шпагат. Вот, у меня свои фишки, что я умею делать на йоге, потому что, ну, в общем, очень круто.